Добрый день, уважаемые коллеги. Прежде всего хочу поблагодарить отсутствующего здесь Владимира Витальевича Зубова, который попросил меня выступить. Речь пойдет об отечественных технологиях секвенирования ДНК, и это, то, что я расскажу, труд довольно большого коллектива из разных совершенно организаций, в том числе академических, коммерческих, как компания Синтол, а также предприятий промышленности. Микрофон поближе. Если оценивать рынок мировой генетических технологий, в 2020 году он должен был составить около 20 миллиардов, а рост его довольно приличный, до 15, даже свыше 15% в год. Это очень динамично. Надо сказать, что он состоит из двух таких основных компонентов. Это продукты и услуги. Услуги меньше занимают, продукты больше. Продукты – это прежде всего сами приборы, но также и расходные материалы, причем в структуре продуктов расходные материалы занимают основной процент. То есть прибор вы покупаете однажды, потом вы долго-долго покупаете наборы для работы на нем. Если посмотреть вклад более детально генетических технологий, то, разумеется, все вы прекрасно себе представляете, технологии именно секвенирования, расшифровки на сегодняшний день являются доминирующими в структуре общей технологии генетических. На втором месте полимеразная цепная реакция и ее вариант в реальном времени, также синтетическая биология, то есть синтез ДНК и РНК, ну и геномное редактирование, которое столь популярно в нашей стране в последние годы, оно очень скромно представлено, но у нас доминирует. Основными заказчиками генетических технологий являются прежде всего фармацевтические и биотехнологические компании, медицина, персонализированная медицина прежде всего, ну и на третьем месте академические научно-исследовательские институты, также для проведения клинических исследований. Тоже лидеры на этом рынке, всем известно. Это западные, в основном американские компании, доклады некоторые мы сегодня слышали. И хочу сказать, что здесь производители приборов среди этих компаний, я имею в виду именно секвенаторов, чуть меньше. Это Thermo Fisher, китайская компания, вот доклад, который прозвучал сегодня, Illumina, и что касается одномолекулярных секвенаторов, две компании на рынке, Oxford Nanopore, которые сегодня послушали, и Pacific Bioscience, это американская компания. Надо сказать, что на мировом рынке генетических технологий место Российской Федерации в настоящее время, к сожалению, более чем скромное, хотя когда все начиналось, «Геном человека» проект, мы были там очень хорошо представлены, но потом у нас случились экономические сложности, а у них случились экономические прорывы. И мы там, где мы есть. Но все же кое-что я сегодня расскажу о том, что достигнуто. Если говорить о производителях оборудования для генетических технологий, то я вот взял на себя такую вот, может быть, нескромность, но выделил три основных производителя, которые де-факто сегодня на российском рынке действительно что-то производят, продают, и не только внутри страны, но и за рубеж. Вот наш консорциум, в который входит Институт аналитического приборостроения Санкт-Петербурга, завод в Черноголовке, компания Синтол. Второй игрок — компания ДНК-технологии, известная многим вам по приборам для ПЦР в реальном времени. И компания Биосет, может быть, менее известная новосибирская компания, но они делают серийные синтезаторы ДНК, в основном на экспорт. Значит, если поговорить немножко про прошлое, то начиналось все с классических секвенаторов на основе капиллярного электрофореза. То есть до этого были только ручные методы. Первая автоматизация случилась в начале 90-х годов прошлого века, и появились первые секвенаторы в России. Отечественный прибор, который здесь на фотографии представлен, Lunaphore 05, он появился в 2011 году в виде опытного образца, в 2014 в виде установочной серии, и вот к настоящему времени выпущено более 100 приборов. Вот в этом году мы планируем выпустить еще 40 приборов. И хочу сказать, что несмотря на то, что сегодня мы слышали про технологии массового параллельного секвенирования, одномолекулярного секвенирования, тем не менее
классическое секвенирование имеет свою нишу, и приборы эти производятся очень массово. Доминирует здесь компания Thermo Fisher. В прошлом году появилась китайская компания SuperBio, что говорит о том, что этот рынок все еще остается интересным, и мы на этом рынке пытаемся конкурировать, и вот позже скажу о наших скромных успехах. Ну, вообще говоря, в разработке этого прибора был реализован трансляционный подход. Это довольно редкий случай в Отечестве, когда работа от мира дошла до серии. Эта серия вышла на рынок и успешно конкурирует. И это очень такой уникальный опыт, я бы сказал. Характеристики нашего прибора можно посмотреть, вот, собственно, на этом слайде. Есть зависимость определенная, длины прочтения с качеством Q20, то есть это 1% ошибок в зависимости от времени или от напряжения электрофореза. Ну, в общем-то, можно уверенно читать на нем 900 нуклеотидов. Это занимает 3 часа, если надо 750, 1,5 часа. Значит, прибор этот в прошлом году также стал на работу в экспертно-криминалистические центры, в том числе Министерство внутренних дел, и там используются всевозможные наборы для идентификации личности. Здесь серия кадров, где видно, что все наборы различных производителей прекрасно работают, в том числе и отечественный набор. Еще одна функция этого прибора – это возможность оценки качества геномных библиотек перед секвенированием на приборах следующего поколения. То есть можно посмотреть распределение и оценить относительное количество библиотеки, для чего многие используют отдельный прибор, но это можно сделать на нанофоре. Мы очень много усилий прилагали для того, чтобы себестоимость этого анализа на нем была меньше. И действительно сейчас многие наши пользователи отмечают, что секвенировать на нанофоре 5 в разы дешевле, в 3-5 раз дешевле, чем на приборе